Милая бабушка, добрая, светлая, столько любви вмещало сердце огромное. С песней по жизни, с молитвой ко Господу. Жизнь прожила ты достойно и благостно. Всем помогала, в беде выручала, внуков любила и правнуков нянчила. Милая бабушка, мы продолжение. Ты научила нас жить по совести. Вечная память тебе, наша милая. Даруй, Господь,